Айфончик. Чекни видос моего младшего брата. У меня, кстати, тоже есть видос. У меня тоже есть видос. Сейчас. В паблике, в замечательном паблике Владычек Мафаня. Мне нравится Владычек Мафаня. Крутой паблик. Сейчас покажу. Там есть... Ну, там вообще куча видосов крутых. Мне очень нравится. Ну, вот Мафаня умер. Ладно, там все радуются. Там есть хорошее видео. Вот, это же. iPhone 15 Pro Max сидит. Такой вот. Собака. Это собака спит. Собака спит. Вот такие фотки на iPhone свой я сделал 15 Pro Max. Собственно... Эдит такой с айфончиком 15 Pro Max. С 8 марта. Так, ну видео. Что, Twitch, давай, я не слышу, хочу проверить, это, донат идет, не идет. Это где, кстати? Амина Коя, осуждаю. Ваха, подожди секунду. Сейчас мы тут смотрим. Я реально могу просто, блядь, ну так, потушить вот слева, нахуй, просто ёбнуть. Вот стоишь такой, вот, типа, ну, просто стоишь вот так. Мафаня спалил свое интимное видео. Ай-яй-яй, блядь, нет! Ну это бред, такой вот моментик. Это что такое? Это мой последний день. Значит... Ну, какой-то бредятина, если честно. Угу. Костик вообще угарный пиздец. Хорошо, ну ладно, это забавный мем. Мафани купил новую собаку питбуль-терьер за 40 тысяч рублей. Ну вот она выросла, короче, купил щенком, она через неделю выросла. Срочная новость. CSGO Run сошел с ума и раздает бесплатные скины всем новым пользователям. Бегом переходи в Telegram-бот по ссылке в закрепленном комментарии и хватай секретный промокод. Поднимай топовые скины, не выходя из Telegram. Играй в свои любимые режимы и прокачивай свой инвентарь на CSGO Run. Ну, короче, вот это такой вот, ну, дурацкий паблик. Стример Фаня признался аудитории о своем недуге, мучившей его на протяжении 3 лет. Я метадоновая шлюха. Ага, ну, фейки вбрасывают просто. Нормальный человек, у тебя мозга нету, да? Дай бог тебе здоровья. Ты дурачок, наверное. Или поговорим. Не говори. Можешь поговорить? Ты грязная шлюха. Не можешь поговорить, да? Ты урод, у которого нету мозга. Да, ты придурок, которого ничего не представляет себе. Уродина, которая вообще конченая. Пошел ты нахер, уродина. Господи, да, такой бредовый паблик, блядь, вообще, сука, ненавижу его, блядь.